Здравствуйте. Большую часть сегодняшней передачи займет отчет о пресс-конференции руководителей столичного управления внутренних дел. Но вначале рассказ о наиболее значимых событиях дня. Здравствуйте. Последний звонок, первый в этом году, прозвучал сегодня в городской национальной гимназии. Однако большая часть выпускников услышит свой последний звонок только завтра. Всего он в этом году прозвучит для 3951 одиннадцатиклассника. Причем 96 из них имеют высокие шансы вместе с дипломом получить и медали. 58 серебряных и 38 золотых. Да, 96 в сумме получается, это, надо сказать, меньше, чем год назад. Тогда золотые медали получило 40 юношей и девушек, а серебряные 70. В четверг закрылась декада Илтумена в Якутске. Официальной кульминацией церемонии с участием депутатов окружного совета и парламента стало подписание соглашения о взаимодействии и сотрудничестве. А приятной неожиданностью, я бы так сказал, на этой церемонии стало то, что депутаты Госсобрания пообещали своим коллегам из города дополнительно выделить в этом году от 200 до 300 миллионов рублей на благоустройство столицы. Это, кстати сказать, дополнительно к тем 658 миллионов рублей, что уже выделило правительство на юбилейное мероприятие. На церемонии выступили руководители обоих представительных органов власти. Оценки значения декады совпали, и Александр Савинов и Нюргун Тимофеев заявили, что эти мероприятия позволили им проникнуться проблемами города и определить пути решения. Да, а кроме того, спикер Госсобрания еще и вручил большой группе муниципальных чиновников, а также работникам ряда муниципальных учреждений почетные грамоты Госсобрания Республики и благодарственные письма. В четверг начался двухдневный визит лидера Союза правых сил Никиты Белых. Большую часть дня он провел в Амге. Здесь Белых принял участие в пуске электростанции компании «Якутскэнерго». А вечером, на этот раз уже в Якутске, он провел встречу с общественностью. В пятницу после аудиенции с вице-президентом Евгенией Михайловой его ждет еще одна встреча, на этот раз со студентами. В последнее время в некоторых средствах массовой информации появились публикации о грядущей отставке мэра Якутска Михальчука. Настойчивость некоторых политиков, и журналистов, следом с которой они распространяют эти все слухи, в общем-то, временами даже паранойю напоминает. Между тем, глава администрации покидать свой пост не собирается и никаких заявлений на этот счет не делал. По крайней мере, пока. На встрече с журналистами руководители УВД отнесли к самым сложным преступлениям года квартирные кражи. Их раскрываемость самая низкая, всего 15%, хотя это больше, чем 11% год назад. Это сняли две группы, да? Это группа Иронова, Канашина, Павлова, которые специализировались в совершении квартирных краж по всему городу Якутску, да? За ними доказано 15 квартирных краж совершения, дело направлено в суд. И с середины марта по первой декаде апреля, да, новые дома были сданы. Папа Яков 19/1, 21/1, да. И с начала заселения начали там у нас происходить эти кражи квартирные. То есть путем выбивания двери заходят. По этому факту был задержан такой Бондарев, да, за которым сейчас мы доказали 13 эпизодов квартирных краж. И на этот месяц мы планируем направить в суд. Что касается убийств, тяжких преступлений, практически все убийства раскрыты на сегодняшний день, поэтому и раскрыты в достаточно короткий срок. То есть для нас это очень... Одно из последних резонансных преступлений – это драка 30 парней на площади Орджоникидзе. В ней участвовали лица разных национальностей. Не будем делить, да, ингуш, русский, там, якут, китаец, да, здесь в газетах прошло то, что на национальной почве драка. Эта драка, я вам сразу скажу, не на национальной почве. Не на национальной почве. Сейчас возбуждены уголовные дела, ведется расследование этих дел. А по какой статье возбуждено уголовное? Пока за хулиганство. Хулиганство, также статья 111 часть 1, нанесение тяжких телесных. Многие хотят эту ситуацию развернуть с национальной окраской, да? Значит, я категорически против постановки такого вопроса, потому что там немножко другая ситуация. А из-за чего? Самый первый мотив был действительно, какие-то, отношения, которые произошли как раз на почве между мужчиной и женщиной и так далее. Это вполне серьезно, конечно. Может быть, были какие-то застарелые конфликты, скажем так, где-то какие-то года и так далее. Но именно причина, которая послужила такой, это чисто банальная причина. А уже потом, конечно, оно развернулось уже
вспомнили уже все моменты, связанные с этими делами. Проходят по нашим оперативно-следственным мероприятиям, значит, конкретно где-то порядка сейчас 12-14 человек. То есть там несколько эпизодов есть, в том числе и задержание автомашины, где находились лица, и там, которые, значит, как бы пытались поехать там разобраться, там изъят был обрез, еще что-то там, гладкоствольное ружье. То есть по этому факту, по подрезу, значит, по нанесению телесных повреждений еще один факт, по самой драке, которая была на Орджоникидзе, еще один факт. То есть там получается несколько статей сразу идет. И там проводятся оперативные следственные действия. Я думаю, что степень вины каждого будет установлена. Есть все силы и средства, чтобы, значит, с этими делами, значит, разобраться полностью и бесповоротно. Ну и в то же время, значит, идет постоянная работа профилактическая и с представителями чечено-ингушской диаспоры, и с представителями, значит, той части молодежи, которая участвовала в конфликте. Люди достаточно серьезные и опытные и понимают прекрасно, что из-за поступка вот молодых парней, да, который диктовался совершенно, значит, ну, как бы другими, так сказать, чувствами, да, мотивами, ну, не поделили там, может быть, там девушку там и так далее, возник вот, вылился вот в такую нигде не прогнозируемую ситуацию. Никто же не хотел специально пойти там драться там и так далее. Это уже были потом последствия вот этих моментов всех. В этом году 971 горожанин лишился своего сотового телефона. Идет вал кражи и грабежей сотовых телефонов. Специально создана неделю назад, значит, специальная группа, которая занимается только сотовыми телефонами, то есть совершение преступлений по сотовым телефонам. Проблема сегодня уже не только якутская, это российская проблема. И сегодня УПК внесено, значит, право, значит, в случае возбуждения уголовного дела по этим фактам изымать протоколом выемки данные о работе телефона, когда он уже похищен. То есть мы уже сегодня этим правом пользуемся. То есть это следователь выносит постановление, мы этим делом занимаемся. Поэтому для любителей тех ощущений с сотовым телефоном поиграть, значит, рано или поздно это все вернется на круги свои. Единственное, что чисто техническая ситуация, что мы не можем сразу вот такой объем работы перелопатить. Есть у нас факты вот инсценировки таких краж. Люди не знают, что за это они тоже ответственность несут. По 36 статье, да? Заведомо ложное показание. Значит, ребенок теряет где-то сотовый, да? А потом приходит маме или отцу, говорит, что у него забрали дяденьки. Подростки старшие, Да. как обычно. А потом мы выходим на этот телефон, а оказывается, он сам задолжал денег и отдал этот телефон. Факт то, что студенты в университетах якобы платят им, оказывается, деньги за профсоюз, да? Профсоюз им. Профсоюз Да. выплачивают. Если принесут квитанции от милиции, то, что Нет, телефон украден, справку о том, что возбуждено возбуждено уголовное то дело. есть какая-то компенсация идет там. Ну, материальную помощь. Материальная помощь. К сожалению, наверное, вот эта привычка купить подешевле сотовый телефон, который стоит там 15-20 тысяч за 2000, оно, в общем-то, у наших людей присутствует, у наших жителей. И они скупают, покупают в разных местах, да, краденые телефоны. И сегодня мы вот когда с этой проблемой столкнулись, у нас нет на законодательном уровне, даже российском законодательном уровне, да, у нас нет закона, запрещающего покупать с рук, значит, именно краденые телефоны. А вы знаете прекрасно о том, что человек, если продает без документов, ясно, что это в 99 случаях, это в 99% из 100, это, значит, явно, что похищенный или где-то, значит, украденный телефон. Поэтому, значит, сегодня, значит, на уровне и законодательного собрания УТУМЭН, и на городском уровне мы ставим вопросы о, значит, привлечении к административной ответственности лиц, которые скупают эти телефоны. Мы будем ставить этот вопрос. И так далее. На порядочность работников ГАИ бросили тень случаи возврата водительских удостоверений вопреки решениям мировых судей. Во всяком случае, Мировой судья лишал водительских прав на управление, значит, лицо управляющее в нетрезвом состоянии. Приносились поддельные решения судей вышестоящих организаций, ГАИ, допустим, принесли, которые показали. впоследствии были признаны поддельными. То есть приносят решение федерального суда человека
юридическое, отменяющее, да, постановление мирового судьи. Ну вот ведется следствие, но не конкретно в отношении каких-то сотрудников. На сегодня все. Давайте пожелаем напоследок друг другу не попадаться ни в каком виде в милицейскую статистику. Встретимся в пятницу. Всего доброго.